Александр, расскажите, пожалуйста, насколько будет тяжело в России, какой будет процесс внедрения Чайна Union Pay, насколько будет трудно банкам переключиться на эмиссию именно этих карт, и, может быть, это может ли быть это рассмотрено, как все-таки альтернатива Mastercard и Visa? Альтернативы Mastercard и Visa могут быть только Mastercard или Visa. Если кто-то тешит себя какими-то иллюзиями, то я хотел бы... Сказать о следующем. У China Union в три раза больше карт, чем у Mastercard или Визы. При этом сеть приема карт в масштабе всего мира в три или в четыре раза меньше. Да, безусловно, Mastercard и Visa развиваются последние 60 лет, а China Union чуть больше 10. Но при том количестве граждан Китая, которые постоянно находятся вне пределов Китая, успехи, мне кажется, могли бы быть гораздо более высокими, значительными. К чему я привел эту статистику? К тому, что если говорить о замене мастер-карда виза на карты China Union, то безусловно это можно сделать. По всем достаточно понятным для банков процедурам. В течение года можно сделать все, что угодно в сфере такого проекта. Насколько удобно будет это для граждан России, это вопрос другой. Значит, в некоторых странах они не заметят вообще никакой разницы, например, в Китае в странах Европы тоже будет, ну, скажем, один к двум сеть приема или один к трем. А вот в иных регионах, тут, как говорится, статистика есть только у китайцев, поэтому говорить что-то серьезно можно будет говорить только в случае, если тот проект, о котором вы спросили, все-таки случится. Относительно механизмов внедрения проекта. В России существует несколько локальных, очень мощных платежных систем, среди которых Золотая корона и другие системы, созданные в регионах довольно давно. Скорее всего, речь может идти о сотрудничестве указанных платежных систем с China Union, об эмиссии совмещенных карт и в этом случае в сети на территории России эти карты могут работать по локальным правилам за пределами России, по правилам чайной юниор. Может быть, если те планы Центрального банка Российской Федерации, которые были озвучены на прошлой неделе, будут реализовываться, будет создано значит, дополнительно новое платежная система, будь то э, проект, который э, был э, начат Сбербанком России, и сейчас именно он является основным как бенефициаром, так и э, вкладчиком э, с точки зрения вложения денег в этот проект. Или это будет совершенно новая система, о чем банки, с большей охотой, ну, по крайней мере, те комментарии, которые я видел, э, более расположены к такому э, решению. Итого имеем несколько проектов, которые можно делать для того, чтобы заменить мастер и визу чайной юнион или любой другой платежной системы для использования не только в стране, но и за ее пределами. кто пострадает от такого перехода, да, кто какие сферы бизнеса, да, там, не знаю, бизнеса, опять же, такие пользователи физических лиц больше пострадают от такого перехода, ну, кто, скажем так, для кого пользование визой незаменимо в России. Вы знаете, это такой философский вопрос, в хорошем смысле этого слова. Если вы привыкаете к комфортному, удобному продукту, то любой другой продукт первое время и все зависит от продукта, может быть кратковременно или долговременно будет вам не таким, как тот, к которому вы привыкли. Поэтому страдания можно измерять в моральном страдании, если здесь это уместно. То есть вам просто будет некомфортно какое-то время, скажем так, от года до пяти лет. Если говорить о том, везде ли вы сможете пользоваться картой, то все будет зависеть от нюансов реализации проекта. Если будет создана в России новая платежная система, которую государство поможет обеспечить прием во всех торговых предприятиях, во всех интернет-магазинах, всеми предприятиями сервиса и торговли, которые сейчас принимают платежные карты, во что я мало верю, это один подход. Тогда после получения такой карты совмещенные с China, с China Union, граждане России на территории России не будут испытывать каких-то существенных неудобств. За пределами страны, как я уже сказал, сеть приема существенно меньше, чем у мастер и визы, поэтому, безусловно, люди должны будут понимать, что не в каждом первом предприятии сервиса и торговли они смогут использовать свою карту. Поэтому, безусловно, для, за пределами страны они будут чувствовать себя менее комфортно, чем при использовании карт и Visa. А банкоматы, которые Визу и Mastercard принимают, они не подходят принципиально да, под использование каких-то ну, конечно, не подходят. На тех же банкоматах латиница, на китайских иероглиф. Шучу. Они абсолютно одинаковые. И более того, если вы посмотрите на банкоматы Приватбанка, то вы увидите, что после того, как Чайна Юнион зарегистрировала свои правила в Национальном банке, на банкоматах Приватбанка появился логотип Чайна Юнион, на тех же самых банкоматах, которые выдают наличные по картам мастер-карты. А сколько перспектив на в Украины этой новой системы? К счастью, против Украины Соединенные Штаты не вводили каких-либо санкции, поэтому мне сложно ответить на -то. Ну, то есть, ну, как бы система слабая, да, и пользоваться в Украине будут, я так понимаю, что. Да нет, она не слабая. Со Это у меня экран от... а, а, вас. включился. А, нет, я С ни в коем случае не говорю о том, что система слабая, наоборот, система сильная, и за 10 лет она сделала. Треть от того, что за 60 лет сделали мастер каждый виза. Поэтому она, безусловно, не э, слабая. Но э, под каждый бизнес должен быть бизнес-кейс. То есть вы почему-то должны захотеть э, карты принимать, использовать, выпускать, обслуживать. Э, давайте идти по порядку. Банк почему-то должен захотеть выпускать эти карты. Чем его можно заинтересовать? более интересными комиссионными, меньшими платами за использование инфраструктуры платежной системы. Меньшие платы Чайный Юнион, безусловно, сможет предложить, чем мастер карта или Виза. Но тут всегда возникает вопрос для новой системы яйцо или курица, что первично. Достаточное количество карт на руках у, у держателей карт или сеть приемов, которую можно прийти, заплатить или снять наличные. Соответственно, China Union нужно будет работать как с банками, которые владельцы крупных сетей, так и с банками, которые потенциально могли бы захотеть заменить свои карты, мастер-карты, Visa на карты China Union с учетом того, что в Украине не существует национальная система массовых электронных платежей, которую не так давно Национальный банк переформатировал под стандарты, под стандарты ИСО соответственно, в настоящее время эти карты, точно так же, как и все вышеупомянутые, могут приниматься во всех терминалах и банкоматах то тут еще, как говорится, большой вопрос, кто предложит банкам более интересные условия, национальный банк или чайный Union. Поэтому простого, простой замены карт мастер-карты Visa на карты China Union в, в Украине ну, мне сложно представить условия, при которых массовый такой, массовое движение, массовый переход мог бы состояться. Что касается клиентов, то опять же мы попадаем в ситуацию, когда у вас есть хорошо работающий продукт, который вы можете использовать как в стране, так и за ее пределами. И при этом вам говорят, что вы можете получить такой же. Для клиента по цене это будет примерно то же самое. Но даже если это будет дешевле, но будет менее удобно, то зачем клиенту менее дешевый, но менее удобный продукт? Поэтому конкурировать с... Отраслевыми лидерами нужно и можно, но э, эта конкуренция не будет настолько успешной, как хотелось бы новому игроку, до момента, пока он не предложит нечто такое, э, чего нет у мастер-карды и визы. Э, таких прорывных решений, по крайней мере, я от э, других платежных систем пока не слышал, включая и China -Lin. А вот платежная система какие какие его преимущества для украинского рынка? Платежная система, которую владельцем которой является Национальный банк Украины, как и любая другая платежная система, владельцем, которой будут резиденты Украины, то есть это будет в терминах национального законодательства Национальная платежная система. Значит, ее преимущество а, в том, что с точки зрения финансовой безопасности, а, при ее наличии, если у вас есть а, в кошельке карточка а, NSMAP, то а, никакая сторонняя а, организация, находящаяся за пределами Украины, не может никаким образом воспрепятствовать использованию этой карты на территории Украины. А, мы наблюдали 2-3 недели назад... Ситуацию в Российской Федерации, когда по поддерживаемым нами основаниям, но в то же время совершенно вне зависимости от интересов держателей карт платежной системы мастер-карты виза принимали те решения, которые были продиктованы текущей политической ситуацией. Очень не хотелось бы, чтобы нечто подобное по любым причинам и основаниям когда-либо произошло в Украине. Да, сейчас мы прекрасные друзья и партнеры. Но, тем не менее, финансовая безопасность, когда рубильник находится за пределами страны, он же, как говорится, как там, если ружье висит на стене, то во втором акте оно может выстрелить. Или обязательно выстрелить. Мы пока в первом акте. Не хотелось бы, чтобы во втором у нас висело на стене заряженное ружье, а при этом у нас не было средств и платежного инструмента граждане Украины могли бы пользоваться. Все большое спасибо.